получается. Вот на эту пиздотню, которую я утопил в пол, я потратил, наверное, 2 дня. Прям реально, целых 2 дня, блядь. Прямо по узорам штробил, получается. Вот, а потом уже это, чтобы стяжку не снимать, один слой, потом стяжкой заливать. Хотя, мне кажется, надо было так и сделать. Потому что я думал, что это будет быстрее, но я так заебался, вот. Думал, будет быстрее, короче. И еще, наконец-то, вот наш коллектора. Да, они текли, получается. Сегодня их перебрал. Да. Вот. Сука, откуда капает? Откуда, сука, капает?